Так какая причина остановки, пожалуйста? Яка причина зупинки? Можно я еще я раз хочу, выйду, пожалуйста? Вас у вас меня он не работал. У меня не работает габарит. Раз, два, три, четыре. А вы сейчас останавливаете машину, потом думаете о причине остановки? Или как? Я, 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 просто не понимаю. Я вас не понимаю. Так, какая причина зупинки? Я не понял. Подождите, а вы сначала останавливаете, не а потом, выходит. а потом вы думаете причину остановки? Или как? <говорит> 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 У меня сейчас все работает. Так, все, я поехал, я свободен. Я свободен. Я свободен, говорю. Я задержан. Так, какая причина зупинки, ребят? Да у, ну, у меня не лысая резина, у меня нормальная резина. Ну, так выйдет, на телефон. Снимите, вы Давайте у меня есть там Давайте. Давайте вашу резину сейчас проверим. Давайте да? Да. на каждой машине. Ребят, если, если бы мы, граждане Украины, доколупывались до вас бы, как вы до нас, ага. то я думаю, у вас бы было намного больше штрафов, чем у нас. Ну, я, это... честно говоря, я когда езжу по Кривому Рогу, mm -hmm. я вижу на ваших машинах не работает левый габарит, правый, подсветки и тому подобное. Почему я до вас не до кого? -то? В чем причина? Я ну, это все слова, Окей, я буду все Ты фиксировать я на видео. Кишут боя, кишут... Я вижу, я буду фиксировать все на видео, хорошо. Что делать? Фиксировать на видео причину назвал я не помню у меня сейчас все работает правильно у меня сейчас все работает я задержан я могу ехать на работу вы не можете а почему потому что у вас есть справа поруч яка на вас выставлен яка причина зупинки на высоке это причина остановки а да, такое есть? А такое есть? А найдите мне такой, такой пункт, пожалуйста. Причина остановки. Я же вам сказал, вас страница, я думаю... А как вы это поняли? Ну да. Ну вот вы ехали ко мне навстречу. Как вы это увидели? Да черный. Давайте выйдем, выйдем. Да черно, Да черная резина. Ну, нормальная резина. Здесь еще есть протектор. Так же само, как и везде. Резина везде одинаковая. Ну, посмотрите. Где она лысая? вот протектор. Давайте у вас посмотрим. Да. Какая причина остановки, ребят? Ну, я на работу. Я на работу опаздываю. Я просто хочу услышать причину реально адекватной остановки. Я же сейчас вроде общаюсь. А где ваши документы? Чему, я что-то для красоты стою, правильно. Где ваши документы, кстати? Вы меня не ознакомили. Ну, ваши. Посвячены. Ваши? Не знаю, не представляю, <coughs> Представьтесь, пожалуйста. Старший Александр я, я дуже погано чую. Це ваші проблеми, не мої проблеми. Це мої проблеми. Конечно. Это ваше здоров'я. То, що ви погано чуєте. Я понял. Бежайте. Дякую.